Два абсолютно разных человека смотрели, как танцует в парке дождь. Один сказал, что дождь – сердечный лекарь. Другой, что дождь – вода, а чувство – ложь. Потом нежданно солнце заискрилось, как будто у небес своя игра. Один сказал, что это Божья милость. Другой сказал: «Замучила жара». А мимо них прохожие спешили, мелькали, исчезая кто куда. Один сказал: «Какие люди злые!» Другой спросил: «А вдруг у них беда?» А в парке на земле лежал мужчина. Смотрели люди косо и ворча. Один сказал: «Напился, как скотина». Другой: «А вдруг инфаркт? Скорее врача!» По парку шли влюбленные. Казалось, что ловят каждый взгляд друг друга, вдох. Один сказал: «Уж лучше б не влюблялись». Другой сказал: «Счастливый, дай Бог». И вот уже у входа магазина застыл один от этой красоты. Другой сказал: «Немытая витрина». А первый любовался на цветы. «А дома посмотри», она сказала, «с восторгом у раскрытого окна». А он ответил: «Рама старой стала». Она ему: «Да нет же, там луна». Один ворчал на всех вокруг полвека. Другой любил весь мир за солнце свет. Два абсолютно разных человека живут в одной квартире много лет.